Ой, подожди, у тебя зубы нет. Вот, сейчас есть. Ты, наверное, иудеи. Э, ну не наверно, а точно, да. Понял. Зачем арабов убиваете? Арабов? Нет, вообще не убиваем. Зачем? Да. У меня здесь по соседству арабы живут. Какие кого мы убиваем? Ты че наличие по соседству арабов не значит, что вы их не убиваете. Что-что, не понял, что наличие у тебя лично по соседству арабов не значит, что вы их mm. не убиваете. Вы их убили огромное количество. Право, огромное. какое количество? Огромное. Ну, не знание мной, ты этого точно... крыса не знаешь, что они убили. А вы, вот, вы, раз, вы, раз, вы, ты... ты время у, у тебя на все один и тот же ответ. 60. Что, что, сколько? Ну да. Что? 60 тысяч убили. А ты где это прочитал? А -а -а. Это палестинцы говорят эту цифру. А, палестинцы, так подожди, а палестинцы это арабы? Да. А это разве не отдельный народ палестинский? Это арабы, которые живут в палестине, называются палестинцами. Нет, палестинцы они же говорят, что они отдельный народ. Палестинский народ. Да, которые живут в Палестине, арабы-палестинцы. Нет, так подожди, они арабы араб. или палестинцы? Ты определись уже. Давай мы определимся с терминами, потому что тут есть э, некое недопонимание. Вот они говорят, что они отдельный народ палестинцы. Вот есть такой палестинский народ. Uh -huh. Uh -huh. Вот, допустим, в Сирии нет сирийского народа это арабы, это сирийские арабы. В Ливане нет ливанского народа это арабы. Ливанские, ну и так же самое в uh -huh. э, Саудовской Аравии, например, тоже там арабы. А вот палестинцы, uh -huh. они именно палестинский народ. Ну так они говорят, во всяком случае, о себе. Вот, э, поэтому... Они себя арабами считают. Они себя арабами а? считают. Они себя считают они палестинцами, себе насколько я понял. Нет, Нет, они себя считают арабами. Так тогда получается, что они не отдельный народ палестинский. Они арабы, палестинцы, которые живут на этой территории. Нет, если они арабы, жить. значит они арабы, значит они не палестинцы. Но я имею в виду в контексте отдельного народа. Мы же сейчас про отдельный народ говорим. Угу. Ну я я просто вот пытаюсь. пытаюсь понять твою логику. То есть если ты утверждаешь, что они арабы, значит ты отрицаешь, что они палестинцы. Нет, я правильно понимаю, что в... ты отрицаешь ты не наличие в... палестинского народа? Нет, зачем менять тему? Я И правильно понимаю, его? что а ты отрицаешь анализию, существование палестинского его народа? Я, тебя правильно, я тебя правильно понял? Еще раз повтори, я чтобы мог точно ответить на тот вопрос. Да, только ты не говори параллельно, тогда ты его поймешь. Смотри, угу. еще раз. Я правильно тебя понял, что ты отрицаешь существование палестинского народа? Я правильно понял? Нет. Как нет? Давайте а... уточню а ты Давай уточни. Уточни, да, уточни. Это называются палестинцы, арабы палестинцы, потому что они территориально относятся к Палестине. Да. А так они арабы. Да. Они себя Но так называют. все, так э, они себя так называют. Вот смотри, э, арабы это и есть народ, арабский народ. Арабы это общая общность, понимаешь? Общность. Все, палестинцы, если, если ты называешь палестинский народ, это значит отдельно, это уже не арабы тогда. Вот еврейский народ, это не израильтяне. Потому что есть израильтяне, граждане Израиля. А есть еврейский народ. Еврейский народ, он и в Америке еврейский народ. И там, у вас даже и в России есть какие-то до сих пор почему-то там живут. Вот тоже еврейский народ, он есть и в России, и везде. Если есть палестинский народ, он тоже везде может быть палестинским, а не только в Палестине. Правильно? А если они арабы, значит они арабы, арабы везде арабы. Арабы, они в Саудовской Аравии арабы, и в Америке арабы, и у вас в России арабы. И в Египте арабы. И в Египте арабы они еще. И в Египте Я... арабы. Ну да, но ну, да. много где арабы. Так э, э, еще раз, как, как ты вдруг совместил палестинский народ и арабов? Это же два разных народа получается. Да. Тема начала с того, что вы их убиваете. И количество... Нет, ты сказал арабов, а потом сказал палестинцев. Я, я, да. пытаюсь, я хочу все-таки уточнить, мы, кого конкретно мы убиваем. Или мы убиваем палестинцев, или мы убиваем арабов. Увязли, как его в пустословии арабы или палестинцы? Нет, не а по это, это... Вы убили арабов или Подожди, подожди. Живот То есть ты пренебрегаешь не палестинским не народом, не правильно? Не Раз не для тебя это не народ? имеет значения. Не-не, секундочку. Если для тебя это не имеет значения. Это означает, что ты пренебрегаешь и вот так вот пренебрежительно относишься к палестинскому народу. Раз для тебя не имеет значения, то ли они арабы, то ли палестинцы, тебе вообще все равно. Я правильно понимаю, что тебе все равно? Правильно понимаешь. Если я соглашусь, ты согласишься, что вы их убиваете? Кого мы убиваем? Так мы же так и не определились, кого мы убиваем. Нет, или кого палестинцев, или арабов. Я так и не понял. Кого конкретно? Не имеет значения, бы вы не назвали. Вы их все равно убиваете. Нет, так ты, ты про кого говоришь конкретно? Потому что, может быть, мы и тех я мы тех. Про тех, тех, тех Левада, вы убили. Например, убили Которые лежат на земле, которых вы израильскими пулями застрелили да. в головы и детей так. бомбили бомбами. А и, детей, и детей, так, а ты, кого, так, кого, так, кого, так, и детей. Так, а кого конкретно? Смотри, арабами, э, бомбами... Нет, подожди. Мы бомбами бомбили иранцев. Бомбами бомбили. Э, бомбами мы также бомбили арабов в Ливане, например, тоже было. Поэтому э, давай мы как-то все-таки, ну будем более предметно и конкретно говорить. Про каких конкретно арабов ты говоришь? Давай. И, и в Иране вы бомбили. То есть это агрессивная страна. Иран, так бомбили. я сказал. Но в Иране не арабы. Мы же в Иране не арабов бомбили, правильно? Там не арабы. Поэтому араб. не считается. Мы сейчас только арабов считаем, правильно? Это люди, которых вы убиваете. Да, вы да. Так... И арабов, и арабов. Нет, и ну палец, смотри, не ну подожди, не надо говорить со мной параллельно. Но мы же начали с тобой говорить про арабов. Причем здесь, вот ты сейчас иорданцев, ордан... этих иракцев сюда при... приплел. Про персов мы не говорим. Мы говорим про арабов, правильно? Так? Вы убили 60 тысяч человек. Вы их назовите палестинцами. А арабами. где конкретно? Какие Нет. Имперанцы, я, имперанцы, я не называю их палестинцами, Нет, это что ты называешь. Вы их убиваете. Где? Вы убиваете людей очень много. Много? Находятся сколько? На, территории. на какой территории? 60 тысяч, которые сказали арабы-палестинцы. Они себя так называют. Они себя называют арабами или палестинцами. вами. И вы изворачиваетесь. Ладно, все. Все, Закрыли тему, я понял. Чучело, подожди. Расскажи мне, Чучело, расскажи мне, сколько вы увидели уже украинцев? Я э, опрошу, нет, смотри, ты... давай я тебе буду. Видишь, ты не слышишь мой вопрос. Я тебя еще раз спрашиваю, сколько украинцев вы уже убили? Отвечай. Сколько украинцев? Кто это вы? Вы россияне. Ты, кто ты кто, кто такой? Ты кто такой? Ты россиянин? Я кто россиянин. Кто ты, ты россиянин. Да. Сколько украинцев вы убили? Отвечать можно? Нужно. Давай. Убийство? Россиянами, украинцев, не легализует убийство израильтянами арабов Я и... не сказал, что она а легализует. Сибиряне... Я тебя спросил, сколько украинцев Я не это спросил. Я не знаю. Не знаешь, не знаю, а как же ты, ты знаешь но про пластилинцев? Не Нет, подожди, как ты знаешь, сколько тебя у... арабов и не знаешь, сколько вы убили украинцев? Как ты знаешь, сколько мы убили арабов, но при этом не знаешь, сколько вы. Украинцев, объясни мне, почему ты знаешь цифры, а люди не, не знаешь? А? Не знаю. Не легализует это вашу... Подожди, подожди. подожди. Я, задаю я задаю вы вопрос. Я задаю вопрос. вы лагеря Смотри, подпихи. я тебе выключаю звук и задаю вопрос. Еще раз. Еще раз. Послушай сюда. У тебя нет звука, ты можешь не говорить. Пока ты не ответишь мне на вопрос, у тебя я тебя не включу. Смотри, я тебя задаю вопрос. Нет, я тебя задаю вопрос, и ты отвечаешь конкретно на этот вопрос. Будешь отвечать на что-то другое, я тебе буду выключать звук. Смотри, я включаю звук и задаю вопрос. Почему ты знаешь, сколько евреи убили арабов, но не знаешь, сколько россияне убили украинцев? Отвечай. Отвечать можно? Я сказал, отвечай. отвечать можно? Я сказал, отвечать. Да. Я тебе отвечаю. Я мусульманин, и меня интересует жизнь мусульманин, который будет... Еще раз, правильно. мусульманин, смотри, я выключаю тебе звук и задаю вопрос еще раз. Я не спрашивал, кто ты, мусульманин э, или еще там кто. Мне вообще глубоко все равно, кто ты. Еще раз тебе задаю вопрос. Ты россиянин? Ты россиянин. Почему ты россиянин? Не знаешь, сколько вы, россияне, убили украинцев за эти... 11 лет, которые вы их убили? Ты не знаешь, сколько вы убили, украинцев, но знаешь, сколько израильтяне убили арабов? Отвечай, ты мне задаешь третий вопрос подряд. Я тебе не задал. И ты на него ни разу не ответил. Я жду от отвечу. тебя ответ на вопрос. Я тебе отвечаю. Я тебе отвечаю на твой вопрос. Отвечу. Ты задал вопрос: почему ты не знаешь, как его? Количество убитых украинцев, а знаешь да, количество украинцев убитых арабов. Да. Да. Я тебе отвечаю на вопрос. Количество арабов, я знаю, со слов, пали... как и палестинцев, а убитых со слов, как его убитых украинцев, я никакой информации ниоткуда не получил. Ответь, тебе а ясен? Где ты. Ясен, следующий вопрос: где ты, ты опять слышал? Вопрос да. э, э, где ты, ты слышал, вопрос где ты слышал палестинцев, которые тебе рассказывали, сколько убили где... израильтяне? Я... Нет, ты вот. Ты задаешь опять вопрос, это ты четвертый вопрос задаешь. Да. Могу я вопрос задать? Ну хорошо, задай задать? ты вопрос. Задай ты вопрос, Спасибо. но потом ты ответишь вот... на мой вопрос, правильно? Давай. Да-да-да. <связывая> Нет проблем. Я тебе задаю. Первый переселенцы, как и, и, и евреи, как и в Палестину, начался в конце 1880-х годов. Так. А сегодня у нас 1900, 2025 год. А ну, тебе вопрос. Первое, подожди секунду, секунду. Что ты имеешь в виду первое переселение евреев? Что ты под этим подразумеваешь? А, с Европы э, стали переселяться в, К, в Палестину, как, да. в первые переселенцы э, евреи? Но они же и до этого тоже ездили в Палестину и жили в Палестине тоже. Я давай вопрос задам. Ну давай, хорошо, да, задавай вопрос. Продолжать. И тебе вопрос. С, тысяч, с концов 1880-х годов до mm. нынешнего дня, кого больше погибло и потеряли территории? Арабы или евреи? Кто больше потерял территории? И кого больше погибло до сегодняшнего дня? Э, э, что значит потеряли территории? Территории у арабов э, было всегда больше, и получили территории арабы больше, чем евреи. Евреи получили... В сто раз меньше территории, чем получили арабы. Я ответил на твой вопрос. Или ты что, ты ждешь еще какой-то ответ? Я, арабы знаешь, получили ты... территории больше. И погибло арабов больше не от евреев, а от самих же арабов, которые воевали друг с другом постоянно. И в том числе и до сих пор. Миллионы арабов погибли от самих же арабов. Ну, мусульман, будем обобщать, потому что там еще были и персы участвовали в этом, там все участвовали. Миллионы погибли от э, рук, вот своих же собратьев, скажем так. Э, евреи убили, конечно же, в разы меньше, при том, что евреи каждый раз, когда убивали какого-то араба, они защищались от этого араба. И никогда не нападали ни на одну арабскую страну. За всю свою историю. Я ответил на твой вопрос? Да, конечно. Да Нет, конечно, не конечно ты, я... ты можешь возразить каким-то фактом, например. Вот я тебе фактом воз... возразил, и я могу подтвердить каждое свое слово. Ты можешь возразить мне тоже фактом. Давай, возрази мне фактом. Возражаю тебе. Давай, фактом, только фактом, не своими... 1880-го... Нет, ты мне сказал, что там воевали и мусульмане-персы. С 1880-го года, назови мне, когда персы вторглись на территорию той Палестины, где погибали мусульмане. Нет, я же тебе не сказал, что э, персы вторглись на территорию Палестины. Я тебе про это ничего не говорил. С чего ты взял, что я тебе такое говорил? Ты сказал, что воевали мусульмане, в том числе и персы. А С мусульманами, в том числе и перцы воевали, конечно. Я ж тебе не сказал, projets... что в Палестине воевали. Что? Когда перцы туда вторгались. Не вторгались. You you... Э -э вот недавно недавно вторгались, но только не своими войсками, а ракетами своими вторгались недавно. Которые so. не стреляли в кого? В израильтян стреляли, в евреев. Ну, это же не мусульмане, они не между собой воевали. Значит, они воевали именно с вами. Так я тебе говорил про. Ты мне говоришь про конец 19 века. Нет, подожди, ты просто плаваешь. Вы не понимаете, как у разумного Нет, смотри, я тебе выключаю звук, ты говоришь параллельно со мной. Давай мы еще раз договоримся. Когда я тебе отвечаю, ты молчишь. Когда я тебе задаю вопрос, я тебя послушаю. Только ты не плавай. Понимаешь? Вот смотри, я тебе объясню проблему. Я тебе. Не говорил, что персы нападали на Палестину. Я вообще про Палестину ничего не говорил. Я тебе сказал, что в войнах между собой арабов погибло больше мусульман. Я, э, персов я сюда взял как мусульман. Вот мусульман в войнах между собой погибло больше, чем от войн с евреями. Миллионы арабов были убиты самими же арабами. Понимаешь? Во всех войнах. Это не только в Палестине. И Ирак бомбил курдов, и Турция до сих пор занимается геноцидом курдов, и много-много еще чего такого можно дальше продолжать. Поэтому вот эта претензия твоя к тому, что евреи убили больше арабов, нет, евреи не убили больше арабов, нет, абсолютно нет. Теперь я тебе задаю вопрос. Теперь я тебе задаю вопрос. Когда ты сказал, что тебе ты сказал, что тебе палестинцы рассказывали, сколько их убили израильтяне? Сейчас ты сказал 60 тысяч. Ты услышал, узнал это от палестинцев. Где ты узнал это от палестинцев? Эту цифру. Я тебе коротко отвечу на YouTube канале. На, на мой вопрос ты не ответил. На твой вопрос ты просто избежал ответа. Задай мне еще раз вопрос, потому что я на твой вопрос ответил. На какой вопрос я на твой не ответил? Задай еще раз. Я тебе только один единственный вопрос задал. А жертв, я тебе то, на него ответил. В потерянных территориях. Э -э арабы не потеряли, а приобрели территории. Где арабы потеряли территории свои? Где? До 1948 года у вас там вообще не было никакой юрисдикции. Как это было Благодаря тому, что. И благодаря только оккупантам-англичанам вы получили там юрисдикцию. Кто вы получили? Какие оккупанты? Э, Подожди, что оккупировали англичане? Давай э, с этого начнем. Что а они англичане оккупировали? оккупировали Палестину. Нет, и они не палестину оккупировали, а территорию. А, а потом она была под оккупацией. Почему а под ты говоришь параллельно англичан. со мной? Почему ты говоришь параллельно со мной? Ты меня спросил, почему она была, а я тебе отвечаю. Но Еще раз. Но ты rehab>. не ждешь моего ответа. Нет, ты мне, ты мне не отвечаешь. Еще раз, я тебе объясняю. Англичане оккупировали секунду. Англичане оккупировали. Ты можешь помолчать, я отвечаю. Англичане оккупировали территорию Османской империи. Территория Палестины. Палестина не была государством. Это была территория. В Османской империи, так же как территория Сирии не была государством, а была в Османской империи. Понимаешь, так же, как и Ирак, так же, как и много-много других территорий были в Османской империи. Это была территория Османской империи, которая в ходе войны Первой мировой была оккупирована англичанами, французами, и э, после распада Османской империи над этой территорией был взят контроль. Британии, потому что тут не было никакого государства и никакого управления. Поэтому Британия взяла над этой территорией контроль. Франция взяла контроль над Сирией, например, над сирийской территорией. Там тоже не было никакого государства и никакого управления. Британия также взяла контроль над э, территориями, которые сегодня называются Ираком и э, Месопотамией тогда и много еще где. Потому что над ними контроля никакого не было. Там не было ни государства, ни государственных органов, никакого правления. И естественно, чтобы не было никакого здесь хаоса, был взят над ними контроль. С тем, чтобы потом в последствии англичане получили мандат от Лиги наций, чтобы в последствии создать на этих территориях государство. Что они и сделали. У них это не очень хорошо получилось, но в некоторых моментах... Они очень хорошо справились. Они создали Ирак, дали его арабам. Они создали э, также части вот этой Саудовской Аравии и так далее, тоже получили э, независимость, государственность. Они создали Иорданию из Палестины, кстати говоря. 77% Палестины было отдано под арабское государство Иордания. Ты это знал, мусульманин? Вот 77% Палестины отдали под Иорданию. И создали там арабское государство. Это все сделали англичане во время своего э, правления над этими территориями. Э, французы, например, во время правления над территорией Сирии создали там два государства. Сирию и Ливан. Ливана не существовала до этого момента. Э, я ответил на твой вопрос. Можно отвечать? Нет, э, ну отвечай, я ответил на твой вопрос, отвечай. Да. У тебя какие э, ложные ложные нарративы? Ты опровергни? Нет, стоп, вот здесь мы останавливаемся, и ты мне сейчас говоришь, в чем я сказал неправду? Давай, нет, вот не я, говори ложные нарративы, отвечай конкретно, что я соврал, давай. Я тебе отвечаю. Отвечаю. Я с тобой категорически не был согласен, но я тебя не перебивал. Ну, знаю, какой ты национальности... Вы Нет, начинаете по делу, по делу, делу по делу. Я про твою национальность ничего не я? говорю. По ты делу, все давай. Это, ты все что говорил, ты все говорил неправду. Я тебя не перебивал. Я тебя про... Еще раз, смотри, я отключаю тебе звук и еще раз тебе объясняю правила, по которым ведется дискуссия. Если ты говоришь, что я где-то сказал неправду, не надо разводить вот эту про мою национальность про все вот это что я там ложные нарративы ты просто говори конкретно по факту где неправда и все где неправда что я сказал все неправда вот все неправда. Конкретно, конкретно конкретно говори конкретно это оккупанты они у оккупантов Османские империи забрали территорию. Государство там может Стоять. только... Стоять! Стоять! И Еще что раз. ты называешь, лига нации? Стоп. Нет, стоп. Я выключаю тебе звук. Потому что ты начинаешь моросить. Вот. Все. Вот и все. Они оккупанты. Что они оккупировали, идиот? Шла война. Нет, ну, они, конечно, оккупировали. Тут э, вопросов нет. Но они не оккупировали государство и не забрали его территорию. Османская империя рас, рас, распалась из-за того, что она проиграла войну. Это естественно. И так же как э, перестала существовать э, этот, как это, это республика, ну как его, это, по, Кайзерская э, гер, Германия. Перестала существовать. Точно так же распалась. Более того... Ну, э, в том числе из-за войны тоже, но э, не только, да? Э, распалась вообще-то и российская империя тогда же перестала существовать, именно тогда же. Что же, что же оккупировали э, британцы? Британцы э, взяли взяли эту территорию под свой контроль, можно сказать оккупировали. Но так э, тогда все все оккупировали, если так разбираться, а османская империя до этого не оккупировала эти территории. Ну что с ним разговаривать? Ну вот что же с ним можно разговаривать? О чем?